Секундочку, это сайт Дарница Урх. Опишите, пожалуйста, ситуацию, которая сложилась У меня же затон 16 Я владелец гаражного бокса. В нашем гаражном кооперативе 94 бокса. На протяжении 10 лет нас обслуживает организация Парксервис 7. В этой организации работают семейный подряд. То есть мама, папа, сын. Мама директор, сынок в зеленом костюме, начальник. Тетушка, которая обслуживает нам здесь якобы гаражи. Вот. И на протяжении 10 лет у нас выявлено хищение денежных средств на сумму 800 тысяч гривен. То есть приблизительно 7 тысяч гривен, то что мы можем доказать, это ежемесячное воровство. Когда мы начали разбирать эту ситуацию с владельцами гаражных боксов, вот, дошли до того, чтобы они предоставили нам отчет за период, за год работы. Вот, дошли до того, чтобы обоснованные цифры были по оплате электроэнергии. Сегодня у нас была назначена встреча на 11 часов в офисе этой организации на РУДНК 6А. Значит, без 5.11 на меня совершено, будем так говорить, вооруженное нападение. А именно начальником управления этого организации парк сервис, отвечающий за обслуживание нашего кооператива, и его отцом, который вместе с использованием оружия. Пистолета, э, угрожая мне физической расправой, э, пытались меня избить в гараже. Вы до знаете этого... их не фамилии имена? Э, я знаю их не и имена, у нас это все записано. У нас э, до этого произошел наезд на меня, как на пешехода, на территории нашего гаражного кооператива два раза. Третий наезд произошел вот здесь уже, пытаясь они пытались выехать. Избили меня э, здесь конкретно, на въезде в гараж. У меня это все заснято на видео. То есть вызвана милиция, вызвана ГАИ. Сейчас будут люди давать показания. Вкратце вот так. Спасибо большое.